Прямо у наших дверей птичка решила свить себе гнездо. Я никогда раньше не видела так близко гнезда. У нее здесь уже она отложила 2 яичка. Они очень красивые. Я не знаю почему, но она решила выбрать себе вот этот куст, а не вот это дерево. Мы долго не замечали это гнездо, и я уже хотела даже подрезать эту розу, не розу, я даже не знаю, что это такое. Но, видимо, нет. Очень жду, когда у нас вылупятся птенчики, но мама практически весь день отсутствует из-за того, что мы выходим часто из дома. Ее это пугает, но сидеть дома мы тоже не можем, поэтому она прилетает только к вечеру. Я не знаю, может ее как-то прикормить, чтобы она никуда не улетала далеко.